привыкаешь. Поэтому я научился сохранять это состояние кратковременно и менять его, чередовать. Получается у меня такой некий маятник. Я иной раз очень рациональный, очень судящий, а иногда очень воспринимающий. И я никогда себе не даю возможности зависнуть в этом состоянии излишнее время, чтобы потерять к нему вкус и интерес. Так происходит со всеми аспектами моей жизни. С образованием, с отдыхом, с общением, с любыми увлечениями. У меня всегда есть определенные две крайности, между которыми я перемещаюсь. Моя жизнь становится наполненной, я расширяю границу своего восприятия, я делаю свою жизнь интересной, насыщенной. Мое эмоциональное состояние всегда наполняет меня. Я неугомонный, просто неугомонный. Я сплю иногда по 3-4 часа, и мне это достаточно. Мне интересно спать, мне скучно просто просыпать свою жизнь. Я рад воспринимать ее информацию. Я рад проводить некоторые интересные опыты, рассуждения о своей жизни, взаимодействовать с людьми, записывать эти подкасты, делать новые видео, общаться. Я этому очень-очень рад. И я хотел бы помочь каждому из вас раскачать свой маятник, сделать себя активным человеком, разносторонним. Как говорится, границы нашего эго – это рамки нашего восприятия. Как раз, когда мы убираем свое эго, делаем его очень маленьким, но сильным, могучим, проявляющимся только в сложных ситуациях, мы помогаем себе более открыто воспринимать окружающий мир. И тем самым обеспечиваем себе яркую, красивую, полноценную жизнь. Соответственно, я вам рекомендую чередовать хорошее и неприятное, радостное и тяжелое, структурное. И тогда ваша жизнь будет очень насыщенной, а энергетический баланс будет сохранен. Вы будете к концу вечера даже наполненным, вы никогда не будете себя чувствовать разбитым. Вы будете хорошо ощущать свое внутреннее состояние. Вы не будете болеть. Вы будете энергичным, веселым и целеустремленным. Вы не насытитесь своей жизнью, и вы будете хотеть каждое утро просыпаться как можно раньше. И иногда я ложусь в час ночи, в 3 часа уже рассветает, там в 3:40. И я думаю, я уже вроде как выспался, пора вставать, пора что-нибудь делать. Это очень круто. Я вам тоже всем рекомендую завестись этим навыком. Он складывается из многих вещей. Нужно обладать некой осознанностью и чувством восприятия. То есть я умею переключаться, условно говоря, на правое полушарие, которое оценивает от сегодняшнего сейчас. Я спрашиваю себя, а действительно мне это нравится, что я делаю? Это ведет меня к цели? Не устал ли я? Я хочу этим заниматься? Что мне сейчас нужно? Почему я выбрал, например, сейчас поесть мороженое или шоколадку? Может быть, я устал заниматься этим делом? Ого! А что я могу выбрать вместо этой шоколадки и этого мороженого? Так, я могу поприседать. Отлично, я сейчас поприседаю. Я поприседал. Ух, какой заряд. Слушай, еще давай пробежка, прям пробежка сейчас быстренько. Пробежка, душ. Пришел. Фу, хорошо подзарядился. Сейчас мозг продышался, можно чем-то дальше позаниматься. И так каждый день. У меня вот маятник раз, два. Я даже до такого дошел, что начал экспериментировать со своим сознанием и способом восприятия. Например, я мог одновременно стоять в горячей воде в ванне по щиколотке и, соответственно, обливаться холодной водой и переключать свое внимание то на щиколотке, где идет горячее восприятие, очень горячая вода, и на холодную воду. А потом одновременно пытался почувствовать и то, и другое, и при этом еще подумать о третьем аспекте. Это как раз расширение своего восприятия, это некий эмоциональный интеллект, которым я обладаю. Я уверен, что если вы захотите таким же инструментом обладать, вы сможете его приобрести. Для этого нужно немножко перепрограммировать свой мозг. Всегда надо начинать с подсознания, это основной ограничитель. Когда подсознание, вы поймете, что оно очень гибкое, что можно себя программировать, дальше я вам рекомендую заняться техниками освоения скорочтения, к примеру. Очень помогает расширить восприятие. Угол восприятия, около зрения.
Ведь на самом деле мы не видим все, что вокруг происходит. У нас есть в голове определенные шаблоны, которые нас настраивают на окружающие события и прогнозируют. И поэтому наше сознание старается отдыхать. Это немножко энергозатратный механизм для нашего мозга. И он старается пробегать к нему очень-очень редко. Когда только накосячит, это как начальство. Сознание как начальство. Оно приходит тогда, когда уже сам механизм, технология очень сбилась. У большинства людей. И, соответственно, сознание расширяется, восприятие расширяется. Ты можешь себя погружать. Вот тебе, если тяжело, ты бежишь на пробежке. Ты чувствуешь, что это усталость. А потом себе говоришь: ага, мой центр мозга, который отвечает за усталость, говорит мне, что это состояние тебе некомфортно, это выходит из зоны комфорта. Но это всего лишь ощущение, оно здесь и сейчас. А представь, что ты не будешь болеть. Представь, что сейчас ты бежишь и управляешь собой. Как в GTA солдатиком. И ты начинаешь бежать столько, сколько тебе нужно. На самом деле наш организм выкладывается на тренировку, еще где-то, всего лишь на 1/3 наших возможностей. Я не предлагаю вам реализовать весь потенциал своего организма, потому что это быстро истощит силы. Но знайте о том, что вы можете всегда к этим силам обратиться, если вы захотите. Это все равно, что ездить на Феррари по городу, когда ты знаешь, что в любой момент ты можешь нажать на тапку, и тебя унесет в потоке движения. А не гоняться как на BMW, что у тебя из последних сил. Вот я вроде как чуть-чуть сильнее этого Мерса. Это восприятие соревнования ни к чему. Соревноваться только надо с собой. Потому что самый главный друг и враг у тебя внутри. Примерно так, ребят. Я надеюсь на интересные вопросы к этому видео. Любую тему готов раскрыть. Я очень сильно погружен в изучение сознания, мозга. И хочу вместе с вами развиваться, помочь вам быть более осознанным, успешным, любознательным, интересным человеком. Ну что ж, подписывайтесь на канал, оставляйте свои рекомендации, вопросы, замечания. Буду рад ответить на каждый. Благодарю за твое внимание. Этим ты очень поддерживаешь наш канал. Подпишись, чтобы не пропустить новые видео. Развивай свой стиль лидерства вместе с соцарт.